В группу Тур 14А и мы начинаем. Монахи, хранящие опять молчания, ненавидят, когда в туалете выключают свет. Очень толстая девочка чихнула на качели и прокачалась еще часок. Старик Катапоч попал молотком по пальцу и тут же вызвал путану. Диета это слово знакомо каждой девушке, но выдержать ее сможет далеко не каждая. вы что-нибудь собираетесь заказывать? Вы здесь уже третий час сидите. Нет, нет, спасибо. Вы знаете, я на диете, мне после шести есть нельзя. Мне врач сказал, я после шести есть не буду. У меня там целлюль пропадет, там пузика пропадет, хомячина исчезнет. Вы знаете, мне после шести есть не буду. Вы представляете, уже месяц после шести не ем. Представляете, как сложно. Кстати, сколько времени? время? Время пять минут седьмого. Вот пять минут, а да, я не ем. Уже пять минут не ем. Я же после шести не ем, мне после шести есть нельзя. Я просто здесь посижу, посмотрю, как люди едят. Ух, еду свою едят люди. Можно мне просто счетик принести, просто счетик. Я пока здесь посижу. Так, можно? какой счетик, если мы ничего не заказывали? Ну вы тут сидите, успокаиваете меня 4 часа. Я просто здесь посижу, посмотрю, как люди едят. Ух, еду свою. Можно просто счет. И маленькую просьбочку. да? Вы ж еду видите на кухне? Ну да, я через кухню прохожу. Вы лично видите еду, да? Ну да, еда, еда. Как она там? эскалоп, картошка фри. Ой, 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 все, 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 просто щетик принесите, просто щетик и кусочек хлебушка. Не слушайте меня, просто принесите щетик, что трудно щетик принести и кусочек хлебушка к щетику. Девушка, не слушайте, несите просто счет, у меня уже началось, просто счет, просто счет. И хлеба там. Счет. Просто счет, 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 Началось! Эклеры! Эклеры давай! Мясо! Много! Просто счет, просто счет, просто счет! Майонезный суп! эклеры, давай мясо! Хлеб по Я позвоню подружке, быстрее бегите! Алло, Даша, забирай меня, началось быстрее! Счет, счет! Мясо, хлеб, а Несчастье помогло, толстая девочка не смогла выброситься из окна. Парень бросил девушку, но собака по привычке нашла ее и вернула хозяину обратно. Со следующей шуткой не все так просто. Ее надо представить. Девушка поссорилась с парнем на эскалаторе, хотела развернуться и уйти, но проще было помириться. Очень часто устраиваясь на работу, люди врут о своих способностях, но потом им это может аукнуться. Здравствуйте, Екатерина Юрьевна. Здравствуйте, Юлия. Вы, у вас в резюме написано, что вы владеете английским. Yes, of course. Come on, baby, with somebody, yeah. Ну, только сейчас у вас будет возможность показать это. То есть прямо сейчас, да? Да, сейчас. Окей. Okay. Здравствуйте, Марина. Hello, Mary! Сколько долгосрочных контрактов вы готовы заключить с нашей фирмой? Так, с нашей фирмой. Именно долгосрочных, да? Не желтых, yellow, а долгосрочных. Okay. How many... ...contracts... ...can you... ...can, модернный глагол... ...can you... ...without company? Почему она молчит? Думает, что развод. Какой развод? Так, давайте немножко упростим вашу фразу. Давайте. Right. Do you like football? Какой футбол? Сейчас когда-нибудь вырулим. Скажите есть, что мы готовы идти на любые условия. Так, можно пару слов? Three? Да, да, но напоминаю, что мы готовы идти на любые условия. Окей, ага. Вы? Да как с таким английским мы закончили МГИМО? У вас написано английский, испанский. Oh, spanish. I can speak spanish. американо сенте луче ферменто. Но, В летнем лагере детям не терпелось открыть подарки, но вожатый потерял штопор. Косметика старенькая фея. Старенькая фея – моя последняя косметика. Обычный день рождения может испортить любая мелочь. Успеха, Юлька, поздравляю тебя с днем рождения. Я к тебе ненадолго, мне нужно маме помочь квартиру Спасибо. убрать. Спасибо, Ариш, только с тебя тост. Хорошо. Алло. Да, Ксюш, да у Юльки на дне рождения. Ой, давай громкую связь включу, поздравишь. Юлька, поздравляйте тебя с днем рождения. Ты у нас такая красивая, хорошая, умная, добрая. Желаю тебе парня хорошо, денег побольше. Ты просто у нас самая лучшая. Спасибо, Ксюш. Да. Че это за Юлька жирная или которая убогая? Не смей так плохо говорить о моих подругах. У тебя что, опять громкая связь? Да. Заявисла. Да. А, всем пока. Юля, Юля, я тебе сейчас все объясню. Она меня давно бесила, я хотела на нее забить. Можешь не забивать. Bitch, you want, okay. you Люди маленького роста позднее других узнают о том, что начался дождь. Новые грузинские конфеты Феррера Роше. Феррера Раше теперь и в Лаваше. Дурочка, ну кто тебе сказал, что ты толстая? Давай, бери два стула и садись к нам. Представьте, самый отличный отличник. Здравствуйте, дети! Опрос. И первый вопрос. Кто открыл Америку? И на него нам ответит Павленко. Я знаю. Я знаю. Ладно, на него нам ответит Рудниченко. Я знаю. Она же я здорова, можно я? Да, Карлова, ты знаешь, кто открыл Америку? Я не готова. Я готова, она не Всегда не готова. Пожалуйста, кого бы спросить, кого, готова, кого? Колумб! если испугать если испугать страуса на кладбище то он может испугаться дважды девушка которая по ошибке вытащила из сумки электрошокер со словами алло вырубила себя на трое суток на отдыхе в Таиланде девушка пообещала парню сходить с ним в кино и сходила, потому что мужик сказал, мужик сделал. А теперь музыкальная пауза. Бойтесь. Продолжим.